Всем хей-хей, с вами Сней, и сегодня у нас летсплей. Так, сегодня мы будем играть в какую-то игру, называется... она называется... как она... Она называется, по-моему, этот «Ветер на западе», по-моему, так называется. Не знаю, что за игра, но... реалистичная. Точнее, не реалистичная, а... точнее, графика в ней хорошая. Блин, что надо делать? Понял. Сначала я в него стреляю. Ой, так, программка. Так, нам все сначала рассказывают. Понял. На -1 мешочек. Что? Ой, лиса. Лошадь. Давайте лису задавим. Лиса. Беги. Чё? Так, а куда теперь пойдем? Давайте сюда. Карта есть. Это хорошо. Вон и то место. Добежали быстро. Так. Город какой-то. Патроны купили. Хорошо. Так, что тут у нас есть? Лошадь за мной. Надо город исследовать. Все, стопэ. Я от тебя ухожу. Пока, лошадь. Так, нет, не смогу, да? Хорошо, не смогу, так не смогу. Так, дверца какая-то. Сюда могу зайти. Так, нет, все. Что тут у нас? Я могу... я здесь не могу стрелять. Ну, понял. Так. Что? Ничего, да? Это ничего тут нет. Привет, бармен. Какой-то тут. Тут что? На втором этаже. Тут, наверное, чья-то комната, да, я как понял. Ну, хорошо. Так, идем дальше. Угу. Теперь куда можно идти? Туда я еще там не был. Так, лошадь нет. Так, нет. Не уйдешь. Не знаю, зачем я это сделал, но зачем-то все-таки сделал. Ты шо, вообще, что ли? Натя. Че, быдло? Да что ты стоишь, бро? Все нормально, я ничего не делал. Так. У тебя ж ружье хорошее есть. Что тогда прятался? На. Все. -1. Ты чё, офигел? Кого тут надо вообще тут убить? Ага, хорошо. Блин, в меня 2 стреляют, да? Блин, еще и ты. Сейчас я тебе в хэдшот нацелюсь. Ты поймешь, как это, когда на твою жопу охоту открыли. Ты поймешь, как это. Чё тут? Так. Хорошо. Что тебе надо, бро? Вот реально, бро, скажи. Найти. Я тебе насрать, да? Ну ладно. Хорошо, тогда что делать теперь? Что тут надо делать? Мешок. Надо забрать. Мое золото. 3 патрона еще. Привет, кузник. Могу ли я забрать у тебя что-нибудь?
Ну, тебе тоже насрать, да? Ну, хорошо. Блин, я стрелял в него. Да, он, конечно, жалко, но ничего. Так. У нас тут, значит, перестрелка будет, да? Опа-на. Опа-на, опа-на. Что надо сделать? Плюм. Сценка такая. Нормально получилось. Не-не-не, не сюда теперь, да? Так. На. Ребята, такая вот, короче, игра какая-то странная. Не понимаю, что вот надо делать. Да. Дайте мне уже в него стрельнуть, реально. На, стреляй. Стреляй в него, ты. Задолбал. Ты меня бесишь. Давай стреляй. На. Фух, я первее стрельнул, да? Ладно. Так, все. Это типа стадия 4 или что? Так. Ребята, если хотите скачать эту игру, ссылку я на нее оставлю в описании, чтобы вы ее скачали себе. Так вот, ссылку я оставлю на него в описании. Переходите по ссылке и скачивайте, если вы хотите, конечно. Блин, ребят, меня убили. Капец, он быстрее меня оружие достал. Ладно, ничего. Ничего, так и... Письмо. Что? Не знаю, что это значит. О, а вон там мы тоже не были. Так. Смотрите, у меня тут... Понял. Это типа по целям попадать, да? Получаем -1. Круто еще надо. Есть. Ты шо, восстал? Опять? Отлично. Минус. Минус. О, прям хедшот. Так, ну это будет долго, я как понял, да? Фух. Блин, давай, давай, попади по нему. Блин, не попал, ладно, ничего. Сейчас ты двигаться будешь, ты подвигаешься. Есть. Вот так, сейчас, на. Фу. Блин, давай, попади. Есть, попал. У нас еще остается 3 секунды. 2, 1. Все, испытание окончено. Да? А, нет? А, да. Так, не все, больше не буду тренироваться. Вот так. Не знаю, что мне делать. Вот зайду вот сюда. Не знаю. Я тут уже был, конечно. Не знаю, что мне там делать надо. О, вот уже появились 2 цели. Ой, нет. Что нужно делать? Блин, ну почти. Ну ладно, ничего. Давай. Попади. Не получилось. Блин, почти попал. Ну ничего. Я надеюсь, что попытаюсь хотя бы попасть. Так. Ай.
как же сложно попадать. Ладно. Почти. Почти. Ой. 3 дротика, да? По 3 дротика, короче. А, последний. Угу. Ну ладно, я думаю, на этом уже можно закончить это метание дротиков. А пока что куда-нибудь надо зайти. Я не знаю. Или как мне... Есть... Тут можно кого-нибудь как-то убить, я не знаю. Хотя я этого делать не хочу, ну ладно. Нельзя так нельзя. Ну, конечно, это же... Этот... типа помещение. Зачем здесь это стоит? Девушка вот эта, зачем она здесь стоит? Ладно. Надеюсь, лишним не будет. О, карты. Поднимем бабло. Ну ладно, давайте. На баблишко играть. Так. А что делать надо? Опа. А, понял, точно, это же карта обычная. О, я выиграл. Хорошо. Так. Значит, 3, 5, я не знаю, добавлю. 7. Есть. Стоп, нет, нет. Капец. По-моему, да, я выиграл его. Отлично. Все же еще играем на сотку. Игра, короче, полностью ковбойская. Так, 2. Здесь, так, ну, думаю, вот это можно. И это. Блин, я проиграл. Ладно, ничего. Попытка еще отыграться есть. Вот так. Блин, опять проиграл. Не, я не пойду в карты играть. Все, я больше не буду в карты играть. Не, лучше не буду. Реально в карты играть лучше не буду больше. Блин, ну я залагал, нормально. Все, отлагал. Ну так, что делать? О, в этой комнате уже хоть кто-нибудь есть. Че, тут колбаску забираешь или что? А что это вообще за комната, мне интересно? Стоять, я на твоем пути. Ты не пройдешь. Я тебе говорю, не пройдешь. А я на твоем пути. Ну ладно. Проходи тогда. Нечего уже делать. Блин, я хочу пройти туда и скрыться за шторами. Ну нельзя. Ладно. Так, что делать дальше? Привет, братан. Пока. Да, мои ребята, странная какая-то игра. Не знаю, что тут еще можно поделать. А вон то что. Что вот это? Лошадь. Чего? Что, гонки, что ли? Гоу. Несемся. Опа. А что, гонки какие-то, я не понимаю. Или что? Или что-то надо делать? Прыгай! А, нет, не надо. А я думала, она прыгать сейчас будет. Быстрее, лошадь! А чтоб этот ты прошла тут. Давай. Да, она заканчивается тут, конечно. Давай еще. Так. А, мы просто круг пробежали. Понял. Беги. Беги. И беги. Все. Мы получили 100 монеток. Ой, монеток. Монеток, блин, каких еще монеток? Все, больше не буду играть. Лошадь, дай слезть. Дай слезть, я тебе говорю. Да, ребят, ну вот такая вот игра у нас получилась. Да, короче, вот такая вот игра получилась у нас, ребят. Не знаю, зачем я только что это сделал, ну ладно. Ну, а с вами был Сней, ребята. Всем удачи, ребята. Не, стоп.
подписывайтесь сначала на мой канал, ставьте мне лайки. Ну, а с вами был Снейш. Всем удачи, всем пока.